Всем доброго здоровья, дорогие зрители. Приветствую. Доброго времени суток, короче говоря. Хочу сегодня показать, я как-то пару лет назад, может меньше, не помню, сделал вот такой камин декоративный. И сделал я его, не поверите, из пенопласта 20. Ну, здесь уже пообламывали. Я буду его немного реставрировать скоро. Видите, по углам. Кто-то пол мыл или что-то подметал спиной и так далее. У меня сейчас ремонты по всему дому, блин, везде все надо делать. И, короче, некогда его отреставрировать немножко. А это мне как-то был пенопласт. Я купил листа 3, и он лежал. И думаю, сделаю. Садил все на горячий клей. Видите, все швы вот эти вот. Вырезал по размеру. Нижний лист чуть больше. Потом повыше, поменьше. Вот так все повырезал. Вверх также ступенечками сделал. Посередине, где вот здесь, видите, у меня там планировалось что-то ставить, но стояли и цветы. То есть на пенопласт не выдерживал. Я вот в этом, который пониже, 2 прорези сделал и тупо туда засунул профиль. Вот так вдоль лежит профиль посреди. И все это замазал. Я купил плиточный клей. Здесь я тупо делал кисточкой. Все это дело. Ну, то есть все легко, просто склеил горячим пистолетом клеевым. И все вот так вот склеил. Здесь уже, видите, он за это время и кошки пообдирали, где-то что-то. Вот это у меня тоже горит. Сейчас покажу. В розеточку делано. Включается. И вот так сделал. Ну, ночью более-менее все видать лучше. Вот так такие 2 лампочки. Здесь я пищевой фольгой обклеивал. Сейчас не помню, по-моему, просто на ПВА. Да, посадил. Ну, я думал, чтобы отражало, можно и не делать. Тут все вот так вот, видите, черновым. Здесь тоже так. Здесь тоже стенки имеются. Обклею внутренние и боковые. Дизайн можно выбрать. Это я так тупо покрасил его. Ну и получился вот такой довольно-таки неплохой камин. Я видел из коробок намного хуже. Сейчас хочу нанести потолще сантиметра, наверное, еще клея. Везде все обклеить и расшить под камень какой-нибудь. И покрашу опять же грунтовкой с колером. И глубокого проникновения. И будет красиво. Вот такой дома у меня каминчик самодельный. Вот что, собственно, я хотел вам и показать. Берите, пользуйтесь. Все несложно. Всем всего доброго. Увидимся, друзья. До свидания.